Здравствуйте, здравствуйте. Меня зовут Екатерина. Я рада вас приветствовать на своем канале. Благодарю вас за лайки, за подписки, что вы у меня есть, что вы даете мне стремление двигаться дальше и помогать вам на те или иные вопросы. Низкий вам поклон. Пусть ваша доброта возвращается с Троицей. И сегодня я хотела вот такой сделать интересный расклад. Что стучит, что гремит, чем дверь откроется и чем сердце успокоится. Ну, как бы не было, такой интересный расклад. Буду делать я на Ленорман. И будем с вами разбирать. Давайте посмотрим, что стучит вам. Что стучит вам. Угу. Стучит в вашу жизнь неожиданный подарок. Плясает, как говорится, скорость. О неожиданном подарке получит кто-то, подарки судьбы, какой-то подарок судьбы, что он не ожидает. При этом он получит важное решение для того, чтобы использовать это во благо. Уйдут все препятствия и получите подарки судьбы. И вам сопутствует удача, как берете птицу, удачу за хвост. Самое интересное, что стучит, самое главное, когда вот стук идет, мы ожидаем чего-то. А вы здесь не ожидаете, потому что быстро идет вам подарки судьбы, где вы принимаете важное решение, преодолевая все препятствия, которые уходят, и ловите удачу за хвост. Вот что вам стучит. Давайте посмотрим, что гремит. Что гремит, прям вот гремит, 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 и вы не можете понять. Самое интересное, гремит у вас небываемое счастье. Если кто-то собрался обзавестись семьей, сделать предложение, это получится легко и просто. Если кто-то собрался завестись ребенком, это получится. Что гремит? Это уже на подходе, это уже реализуется. А если также говорят о больших переменах в вашей жизни, которые вы не ждете. И это что еще гремит? Угу. Дальше посмотрим. Самое главное, у вас уйдут недоброжелатели, те, которые вам что-то плохо делали. Вы узнаете о тех новостях, которые вам были рядом, у вас близкие люди, которые нечестно к вам относились. Гремит о том, что вы узнаете вести о недоброжелателях, те, кто с вами относился, кто к вам относился и кто с вами находился. Ну, что еще гремит? Ну, вы, конечно, это все отметете, уберете, будете. Для вас это будет, конечно, шок. Но самое главное, вы это отметете быстро для того, чтобы у вас был успех в делах. А это очень хорошо получится у вас. К чему дверь откроется? К чему дверь откроется? К чему дверь откроется? Угу. Дверь откроется к деньгам. Дверь откроется к деньгам. Возможно, кто-то, если поменял работу, у вас получится устроиться на новую работу и получить большой доход. Либо кто-то решил бизнес перестроить, какие-то новые известия, и у вас прям по-новому будут идти финансы. То есть вы измените в своей жизни работу, стиль работы. Либо работу поменяете, либо отношения какое-то к делу поменяете, либо измените какой-то свой бизнес, или начнете что-то новое, где, говорит книга, и будут у вас большие доходы. Это вот к чему дверь открывается. Вы будете собирать урожай. Здесь говорится о урожае, который принесет доход, и у вас будет безопасность, стабильность. Вот к чему дверь открывается. Ну, а чем сердце успокоится, девочки? Мальчики, давайте посмотрим. Ну, здесь, наверное, девочки. Сердце успокаивается мужчиной, а если мальчики смотрят, то женщиной. Это люди, оберегаемые Богом. Это вот, знаете... Если кто смотрит, у кого сердце успокоится, это человек, который оберегаемый высшими силами. Вот прям оберегает это всего. Где вы получите известие о своих взаимоотношениях, у вас будет счастье, любовь, богатство. И чем сердце успокоится, скорее всего, девочки, у вас будет предложение от мужчины, который предложит вам руку и сердце, вы будете жить счастливо. Если мужчина смотрит, значит, ему надо будет сделать ответственный шаг для того, чтобы у него сердце успокоилось. А успокоится, потому что он намерен сделать вам, девочки, предложение. Поэтому, вот знаете, здесь прям интересные карты идут.
Очень интересные карты. Поэтому, девочки, я очень рада. Еще раз повторюсь. Стучат неожиданные подарки, где вы примете важное решение и поймаете удачу за хвост. Что гремит? Будет перерождение, что-то нового, такое впечатление, когда человек будут или отъезд будет, или счастье будет, или беременность, или что-то новое в человеке в жизни, перемены происходить будет, и он увидит отношение истинного человека, которому доверял. И он видит, что человек нечестен был с ним, и у него прям, знаете, прям желчь полезет. Но я хочу сказать, что вы освободитесь легко и просто от этого человека, даже если разочаруетесь, и у вас будет успех в делах. К чему дверь откроется? Ну, дверь откроется, еще раз повторюсь, всего нового. То есть это новое обучение, либо какие-то новые перспективы, либо новая работа, где принесет большие деньги, у вас будет безопасность, стабильность, и вы сможете делать какие-то накопления на исполнение желаний. Ну и интересно, чем сердце успокоится. Девочки, ждите, пожалуйста, предложения от своих любимых, которые дадут вам счастье, любовь и благополучие. Здесь идет у нас конкретно, что вы оберегаемы высшими силами. Высшие силы хотят, чтобы вы получили предложение и жили счастливо. Поэтому, девочки, чем сердце успокоится, самое главное, что вы получите добрые известия или предложения о совместной жизни для руки и сердца от мужчины. Здесь конкретно показывают, который несет добро и который вам предназначен судьбой. Ну а если мужчина смотрит, значит, ему придется он решится сделать предложение той женщине или девушке, с которой он общается, чтобы узаконить с ней брак и жить долго и счастливо. Ну вот такие интересные события. Стучатся, гремят, двери открывают и сердце успокаивается. Поэтому счастья, любви и благополучия. Если это вам поможет, то я рада. И запомните, расклады ассоциируются не со всеми. Но если кому-то это подскажет и поможет, я очень рада. Поэтому пусть стучит счастье, пусть гремит любовь, пусть двери открываются на богатство и на успех, и сердце успокаивается любовью. И это самое главное, что нужно нам для того, чтобы быть счастливыми здесь и сейчас. Поэтому вам счастья, любви, благополучия и до встречи на следующем видео.